Книга Левит є першою біблійною книгою, яку починають вивчати єврейські діти. Багато її віршів досить часто цитуються в новому завіті, але сучасні християни часто обминають її глибоке дослідження. Спробуємо сьогодні виправити цей недолік. Отож, як зрозуміти книгу Левит і чому вона корисна для нас сьогодні, розкаже наш гість під час духовного сніданку. У нас в гостях сьогодні священнослужитель Віктор Вятоха. Доброго ранку вам, Вікторе. Доброго ранку. Дякуємо, що ви завітали до нас. Сьогодні поговоримо про ну, на перший погляд досить складну тему. Досить складна для розуміння. І е, інколи не, не, не дуже цікава ось ця книга. Книга Левит. Ну, давайте спочатку, взагалі, хто і навіщо написав цю книгу. Автор цієї книги Маїсій. Він угу. е, написав п'ять перших книг. Книга Левит она центральная. Вот если пять книг, да, то книга Левит посередине. Ну так. Поэтому это говорит Хоть о чем? Я в этом. О важности этой книги, да. Еврейские переписчики соферы, они, когда переписывали, чтобы не было ошибки, они подсчитывали число знаков, букв где э, середина строчки, где середина э, стежка текста. То -то все мало будет да. уже. И вы знаете, где середина э, всего пятикнижия? Ну, это Книга знаешь, Левит думаешь? 16 глава. Вот угу. Тогда говорит о том, что это самая важная вещь, которую Бог посылает. Вот. Поэтому Цикаво. да, Книга Левит она очень важна. Она написана она Моисеем, э, ну э, по вдохновению Божьему, Господь. Да, ему дает эти сведения, а Моисей пишет и обращается к сынам Израилевым, чтобы они воспринимали эти знания. Что означает вот эта, назва такая «Левит»? Ну, она не сучасна назва. Даже mm -hmm. ну, «буття» так редко используется это слово, но оно более зрозуміле это слово. А вот «Левит» — что это означает? Кто uh, такие взагалі Левит? Uh, левиты — это колено Израилева. У Иакова было 12 сыновей, один из сыновей был Леви. Это третий сын Леи. Когда она его родила, она сказала, прилепится муж мой ко мне. Mm -hmm. вот, и назвала его Леви. Но этот третий сын с, со вторым сыном Шимоном, они сделали нечесть. Они убили людей, которые фактически ну, пришли к Богу и вступили в завет с Ним. Там повязана история была с сестрой Да, речники, да. Мы да? об этом уже говорили на одной из передач. Да. И э, Левиты, как бы, были э, не то, что прокляты. Проклят их, — сказал Иаков и в Израиле, и у них не было будущего. Угу. Но традиция еврейская говорит, что когда э, Леви э, умирал, он собрал всех своих э, детей внуков, правнуков и сказал, что дети Бог очень мил, милостью живите по правде, творите правду в каждой мелочи жизни и Бог даст вам благо. И вот левиты себя в этих мелочах жизни моют посуду, размышляют о Боге во всем они практиковали эту правду. И когда Израиль согрешил, помните, когда сделали золотого тельца? Так, так. Моисей спускается с горы, смотрит пляшут поклонение идолам. Вот. И Моисей настолько был разочарован, что разбил скрижали uh -huh. в гневе, uh -huh. но праведный гнев был. И он не знал, что же делать. Он сказал: "Кто, Господен? Потому что он думал, что уже Божьих а людей не, не осталось. Так. Даже брат его Арон сделал. Well, like. Кто, Господен ко мне? И подошли все левиты. Uh -huh. Это о чем говорит? О том, что они вот практиковали эту правду во всей мелочи жизни. Знаете, вот подвиг. Некоторые говорят: "Совершу подвиг." Подвиг совершается в буднях, да. в вот. И вот левиты вот таким образом. То, то, то да. есть как? были после... призваны как бы к служению, потому что ага. до э, этого служителями священнодействия совершали первенцы. Но Бог сказал, теперь первенцы будут заменены на левитов. И Бог дал им возможность служить при скине. Но книга Левита, не знаю, почему так, это... не вернее, я знаю, почему это так названо. Его, ее, ее назвали переводчики э, септуагенты э, хотя это слово ли, Левит используется только один раз в 25 в главе. В книге так? Да в этой книге. А вообще еврейская традиция, эта книга называется Торат Коганим». Что но это Коген это священник, это законы священников. И ага. Здесь указывается, что делать священникам, чтобы народ приблизился к Богу при жертвоприношениях То и это при разных такие, обрядов. Такие, можно сказать инструкция, инструкция для отцехлевытив, так для священники. Ну почти в принципе левитов. это легитимное название, потому что фактически священники тоже из рода Левия, но это были сыновья Аэрона. и Бог их определил как, как Священники, а левіти допомагали во всьому. Угу, цікаво. Отож, давайте ми тоді підійдемо до самої книги. Яка основна тема книги Левит, про що там можна прочитати? Тому що, можливо, хтось взагалі не читав цієї книги. Можливо, почав, зрозумів, що нічого не зрозуміє, і покинув. Ви знаєте, от, коли читаєш. Перевод «Септуагинты» ну, — но это наш синодальный, очень хороший перевод. Uh -huh. Но э, некоторые места, когда читаешь, что ты просто не поймешь смысл, потому что э, начинается книга Левита так: "Возвал Господь к Моисею". Кстати, у евреев называется эта книга по первому слову "Возвал" (ваикра). Вайкра, Вот и к нему искини собрание, говоря. «Сынам Израилем, скажи им, когда кто из вас хочет принести жертву Господу, то есть из кота приносите жертву». И так дальше. И описываются жертвы разные. Так, так, Жертва сожжения, хлебная, мирная и так далее. Но когда ты читаешь на иврите, то смысл совсем другой. Вот здесь читаешь, ну, мясники эти священники, они разделывали этих животных, да. сжигали внутренности. Там настолько детально, там да. и да. ведь внутренние да. органы. Да. А для чего сделать? это? Непонятно. Но когда ты читаешь на иврите, с первой строчки становится понятно. А что не так? Что, что не вот смотрите, на такие что интересно. Что а, вот здесь сказано, объяви сынам Израилем, скажи, когда кто из вас хочет принести жертву? Здесь написано... Дабер эль бне Исраэль в амарта алейхем Адам. Ки якрив, это слово слово коров, быть близким. Ну, в современном иврите это слово означает близкого родственника, угу. «кровим». И здесь сказано, если кто из вас, Господь говорит, объявится нам, если кто-то из вас хочет быть ко мне близким, Угу. Я, я, считаю, я, так, я так, тоже хочу да. с вами быть близким, но вот как в 59 главе пророка Исаии второй текст там сказано, что Господь говорит: Я хочу к вам быть близким, но беззаконие и грехи ваши сделали разделение. Угу. Так вот Господь говорит, кто хочет быть ко мне близким, может ко мне приблизиться. Карбан, карбан. Помните слово, когда так, говорили так, так. карбан, это тоже от слова коров. Можете приблизиться. А здесь сказано, вот, сразу начинается жертвопоношение. А здесь, на иврите, сказано о великой надежде на Мессию, на то, что Бог очищает человека от вины, снимает с него грех очищает его непосредственно животных об этом в послании к евреям ну, рассказывает Павел он говорит что могут ли вот эти кровь животных и жертвы эти смыть грех он говорит нет и все это указывало на мессию и когда мы читаем последнюю книгу, последние строки книги Шмот или Исход uh -huh. в Синодальном, то там э, заканчивается эта книга тем, что Моисей собрал Скинию, все поставил на свое место, как оно должно быть, и, и что произошло? Э, и покрыло облако Скинию собрания, и слава Господня напол наполнила Скинию, uh -huh. и не мог Моисей войти в Скинию. И здесь написано, что это облако всегда было с сынами Израилем днем, как э, столб облачный угу. и ночью как столб огненный. Угу. И перв... дело в том, что э, у евреев нет разделения на книги. У них э, один свиток этих пять книг. Поэтому там си сплошно. -пять. Там нет строчек вот этих разделений. А -а -а. Нет гласных. Угу. <laughs> все не согласны. Сигнал. Поэтому сразу идет и сразу переходит. Вот построили скинию, сделали все как надо, а теперь что? И вот книга «Левит» отвечает на вопрос ⁇ цель, что? Теперь нужно приблизиться к Господу, совершать служение. И Моисею Бог сказал ⁇ вот то, как ты видел на горе, вот нужно сделать здесь, угу. на земле. ⁇ И все это... Ну, як ми на кубиках дітям об'ясняємо, і Господь говорить, що это. Зробив вот, точно так само. Да, да. По, да, по, тобто то, оці такі деталі, дрібні деталі, потрібні для того, були, щоб вони знали, як це зробити детально. Тому що інколи от щось купив, якусь річ і читаєш інструкцію, і розумієш, що цієї не вистачає. Хотілося б детальніше. Я так розумію, що це теж якісь інструкції, як потрібно це зробити. Да, так, і люди, в принципі, не могли в то время мати. Священное Писание, потому что это было очень дорогое удовольствие. Uh -huh. И э, Священное Писание зачитывали, ну, как вот слова Павла: "Вера от слышания", 10 глава, 17 текст Римлянам. А слышание от слова Божие. Поэтому на слух воспринимали. Они запоминали все наизусть. И э, когда читали книгу Левит, ну в принципе многие книги э, Ветхого Завета, они построены по хиастической структуре. Что это такое? Ну, греческая буква э, хет. Uh -huh. э, то есть э, идет начало текста до середины uh -huh. произведения, а потом все повторяется. Это ну, такие приемы как бы мнемонические, чтобы лучше запоминалось. Поэтому почти все книги в Ветхом Завете, они по этой структуре. И, и здесь тоже, если мы посмотрим на книгу Леви, то здесь с 1 по 7 главу э, культовое предписание. Потом законы для священников, 8-10 глава, потом законы об очищении, 11, 13, а потом центр всего. Я уже говорил, в центре пяти книжи, 16, 16 глава это Йом Кипур, день судный очищения, день. судный день. А потом опять закон о сохранении чистоты, 17 лет. Как бы назад идет. Законы для священников, 21, 23 глава, потом э, культовое предписание, 23-27 глава. То есть так, mm. а потом по лесенке повторяется назад. Поэтому, если человек первую часть запомнил, то он и вторую часть будет воспринимать, э, как это было. Поэтому-то и дети э, в Израиле изучали. Самостей начинает дислона И так? трех, с пяти лет. Mm. с трех с пяти лет и mm. э, почему с этой книги? потому что э, говорили так, что если э, ребенок чист, он еще не нагрешил. То він способен воспринимать вот эти истины, которые істини, які быть, для зросли, тому що вони на гріші. А детский ум ну, не загрязнений, не загрязнено, за але він способ нас приймати. Останнє запитання. Ну, зараз ми, як ви читали, там, як воно звучить в оригіналі, як воно це. От хочу запитати, сьогодні ми читаємо, ми не можемо читати більшість людей, не вміє, не знає оригіналу. Він може читати звичайний, наш, можливо, чи чиєнка. Переклад, а, і він може не побачити ось цієї повноти. Можливо, треба вчити ць, цю мову, для того, щоб зрозуміти. Це, це якби одна частина питання, а друга, навіщо це нам сьогодні взагалі? Навіщо ця книга нам сьогодні в Україні читати її? І чи можна звідти? Ну, На що я хочу сказати, що єврі почали зачати тільки в 40 літ? Угу. Вот. Мені дуже хотілося читати, тому що скільки коментарів це все-таки Угу. И читаешь ты, думаешь, ну а вдруг комментатор соев личное что-то вложил. Mm -hmm. Поэтому я начал изучать, и э, я думаю, такие да, открываются оригиналы. Да, целые просторы, mm -hmm. э, красота. И здесь же поэзия, вот эти все… Э, ну, э, поэзия же там не, не такая, как мы ну, понимаем. Ну так, так, так. так. Вот. И э, когда человек не знает языка, то Господь все равно дает правильное понимание. Господь дает нам Дух Святой. Он обещал, что Он пришед, обличит мир о грехе, о правде, о суде, наставит. И даже Господь говорит, не нужно ну, как-то заготовки делать какие-то, если ты предсудилище пойдешь, потому что Дух Святой будет говорить в тебе. Угу. Поэтому как советуют читать Священное Писание? Не нужно очень много читать. «Прочитай лучше немного, но сядь и размышляй». Угу. Вот как Исаак пошел поразмышлять. И вера должна быть по размышлению, так Господь говорит. «Я ищу вразумительного знания». То есть если дан тебе разум, то применяли ну, его давай, для того, просто... чтобы понимать. Ш и Дух Святой сегодня... будет наставлять, и показывать эту, эту красоту и будет, будет открывать даже если ты не знаешь оригинальных текстов и он тебе подскажет вот но желательно если ты не знаешь языка сравнивать разные переводы Агиенко очень хороший перевод Синодали тоже хороший но сравнивая ты будешь находить там где почему там так почему там так ну, а сейчас очень много можно, переводов области, можно сравнивать зачем нам сегодня так, да так. В этой книге, ну, можно так сказать, что Евангелие в этом святилище представлено. Mm -hmm. Потому что каждая мелочь, она указывала на, на Иисуса Христа, на его спасение, которое он совершит в будущем. И книгу послания к евреям ты не поймешь, если ты не прочитаешь книгу ну, Левит так. просто. Так, так. Вот. И когда мы читаем книгу Левит, то мы понимаем, что Господь сейчас делает на небе. Потому что мы думаем, а Голгофа и все закончилось. Извините, но если ты спасен, да, а потом ты дальше по этому пути идешь и споткнулся, что тогда делать? Священное Писание говорит: хорошо, если вы не будете грешить. И Иоанн говорит: угу. э, э, ну это правило, чтобы не грешить. Но если согрешите, двоеточие, Иоанн говорит, то есть Иисус ходатай за нас, праведник. Посланник евреям говорит о том, что угу. мы с дерзновением можем приступать к престолу милости и благодати. Иоанн видел святилище на небе, он видел отверстие неба, и он видел как скрижали там заповеди и святое, святой, святых. И Господь там совершает, как священно действователь, как первосвященник, то, то... потому что… Павел говорит, что эти священники не могли всю жизнь, они были сами подвержены греху, должны были сначала за себя жертву приносить, а потом за народ. А этот нет, он не, не имеет греха, и он может всегда ходатайствовать за каждого человека. Только нужно обратиться к нему, и он с любовью даст прощение. І угу. очищення. Тобто, дійсно в цій такій, нібито ну складній для розуміння книги, виявляється, стільки багатоцінного можна дізнатися і ось про Євангелія, про те, що зробив Христос і чим він займається зараз. Дуже дякуємо за цікаву розмову. Дійсно, я сподіваюся, що ми так надихнули багатьох. Про че були з і вникати. читачі да. так. Mm. Дякую, що були з нами. А друзі, нагадую, ми говорили сьогодні про книгу Левит. З нами був священнослужитель Віктор Вятоха. Якщо у вас є запитання, будь ласка, телефонуйте до нас. Наш номер незмінний 0800 30 20 20. Ми готові почути ваші запитання, дати на них відповіді, а, а також готові молитися за ті проблеми, ті потреби, які є в вашому житті. Тому телефонуйте. Ми чекаємо ваших дзвіночків. У нас зараз невеличка пауза, після якої ми продовжуємо нашу програму.